Всем привет! Поговорим о создании простого генератора случайных чисел в RPG Maker MZ. Побуду кэпом. Случайные числа – это последовательность чисел, не связанных друг с другом. Человеческий разум с трудом выдает случайность, потому что ему мешают некоторые заблуждения. Человеку кажется, что 1, 2, 3, 4, 5 никак не может получиться при генерации случайных чисел. Человек подсознательно попытается сломать строй. Для человека 1, 1, 1 кажется невероятной и неправдоподобной вариацией случайных чисел. Потому человек подсознательно будет избегать повторений. Для человека 9, 1, 3 может показаться непривычным. И так или иначе числа будут у человека идти по нарастанию значений или по убыванию значений. Человек видит цифры как закономерность. Машина лишена всего этого. Для нее нет разницы. Вообще. Мы не рассматриваем теорию вероятности, которая лежит в основе генерации случайных чисел. Наша задача проще и понятней. Создать рандомайзер для моего предстоящего конкурса. За случайные числа в мейкерах отвечает что? Правильно, переменные. Сначала мы задаем переменную. Назовем ее «кручу колесо». Она будет представлять собой диапазон от 1 до 9. Это текущее количество участников розыгрыша. Вот и все. Нет. Чего я хочу? Чтобы все 5 призов не мог получить один отдельно взятый Василий. И чтобы в конце все выигрышные номера выводились на экран. Вот какие пути реализации я выбрала для себя. Первый. Через схему ветвления условий плюс метки. Чтобы в конце на экран вышли все 5 выигрышных номеров, нужно создать еще 5 переменных. Событие выглядит так. Первое. Показываем сообщение и предлагаем вращать колесо. Второе. Показываем анимацию. Обязательно ставим галочку «Ждать завершения». Чисто психологически обосновано, что пользователю больше верится, что программа что-то делает, если результат появляется не сразу, а после какой-то анимации. Имейте в виду, этим приемом пользуются не только игроделы и разработчики ПО, но и мошенники. Устанавливаем положение метка 1 и выбираем случайное число от 1 до 9. Если это первое вращение, схема сразу переходит к присвоению значений переменной победитель 1 и началу отсчета вращений, тоже через переменную. Заметьте, у второй страницы есть условие появления. Значение переменной, отвечающей за количество вращений, должно быть 1. Если мы уже на второй и последующих страницах, то начинается магия. Ветвление условий. Если переменная колесо удачи не равна номеру победителя 1, мы смело назначаем второго победителя и прибавляем еще один оборот к переменной, отвечающей за вращение колеса, чтобы перейти на следующую страницу. Иначе перемещаемся к метке 1, пока не получим отличающиеся значения. Со следующей страницы ничего принципиально не меняется. Мы просто сравниваем число с большим количеством переменных. А в случае равенства отправляем наше число на перегенерацию. На последующих страницах схема выглядит так. Метка 1. Присвоение переменной случайного значения. Сравнение с первым числом. Если равны, переход к метке 1 для перегенерации. Если не равны, переход к метке 2, после которой проверяем совпадение со следующим победившим числом. И также в случае совпадения отправляем на перегенерацию к метке 1. На самой последней странице мы просто выводим на экран значение победителей через запятую. Это не единственно верный способ. Все можно реализовать по-разному. Можно не заморачиваться и оставить теоретическую возможность забрать все призы одному участнику. Можно реализовать схему через общие события. Второй способ, который я вам покажу, основан на скрипте ветвления условий.
Сначала я написала, собственно, скрипт, где GameVariables .value11 переменная победителя 1. 11 – ее номер в базе данных. То же самое 12 – это переменная победителя 2. Восклицательный знак и 2 равно для мейкера означает «не равно». То есть условием будет переменная 1 не равна переменной 2. И вот наша схема. На первой и последней страницах изменений нет. Изменения касаются второй и последующих страниц. Первое. Сообщение и выбор. Второе. Метка 1 установлена. Третье. Проигрываем анимацию с ожиданием завершения. Четвертое. Задаем случайное число. Пятое. Присваиваем переменной победителя номер по порядку. Шестое. Проверяем условия с первым скриптом, если переменная 11 не равна переменной 12. Седьмое. Если все так, не равна, переходим на вторую страницу через переменную оборотов. Восьмое. Если равна, идем на метку 1 и повторяем процедуру. Важно! Через двойной AND мы говорим условию, что и эта часть тоже должна выполняться. Каждый раз прибавляя сравнение с новыми предыдущими победившими числами. Далее проверка будет удлиняться. Каждое новое значение мы будем сравнивать со всеми предыдущими. Причем, чтобы она заработала, есть несколько способов ее изобразить. Первый, где мы каждый раз указываем, что и с чем сравниваем. И второй, где мы сравниваем значение переменной с другими значениями, не упоминая ту, с которой сравниваем каждый раз. А ведь есть еще и третий вариант. Мы можем просто сразу сравнивать каждую переменную со всеми последующими. По умолчанию все неприсвоенные переменные равны нулю. А 0 не равен ничему из диапазона от 1 до 9. Соответственно, он не сломает схему. Запомните, не существует правильно и неправильно. Есть работает и не работает. Если видео понравилось, покажите это лайками, репостами и комментариями. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, жмите свинку на пятачок. До встречи на новогоднем колесе удачи!